Друзі, чи знаєте ви, що таке прокрастинація? Цікаво, що кожен із нас, хоча б раз перебував у цьому стані, але більшість навіть і не здогадується, як він називається. Що ж таке прокрастинація? Та як з нею боротися, розповість гостя, яка завітала до нашої студії. Буде цікаво, залишайтеся з нами. Сегодня у нас в гостях бизнес-тренер с тайм-менеджменту Юлия Бойко. Доброе утро, Юлия. Доброе утро. Спасибо, что вы сегодня с нами. Ну, у нас сегодня тема такая, для многих, возможно, это какое-то такое слово ⁇ дивная прокрастинация ⁇ возможно, кто с первой его учил. Что же она такая, расскажите нам. Пожалуйста. Да, сейчас разберемся. Это такой модный термин, в последнее так. время очень так его активно используют, хотя на самом деле, по сути, это просто откладывание дел на последний-последний момент, да? на mm -hmm. потом. Mm -hmm. Либо же, если это дело какое-то долгосрочное, то просто оттягивание, оттягивание. Но если мы возьмем, вами вообще понятие «откладывать дела», то, в принципе, есть вполне нормальное рациональное состояние, да, когда ты видишь, что ты сегодня не успеваешь uh -huh. что-то и откладываешь это на завтра-послезавтра. В этом проблем нет. Прокрастинация, она отличается от обычного откладывания. Дело в том, что она сопровождается различными такими психологическими сложными состояниями. Когда человек начинает себя грызть за это, самоедством занимается, вот все время там у него понижается это самооценка. Мучаюсь, точно, а не каюсь. Да, точно, но не каюсь, совершенно вот вот эта прокрастинация, когда она сопровождается вот такими проблемами. Угу, зрозуміло. Зразумело. Да. Тобто, зазвичай, хто кто цим с этим остро страдает? Это большинство студенты, потому что я знаю, что зазвичай звичай откладается это на в цене. Да, на потім. есть такое дело. А, а чи это все ж таки и много-много людей? На самом деле этому подвержены практически все. Да, mm -hmm. студенты просто с этим очень хорошо вот, знакомы, потому что э, учить экзамен в ночь перед экзаменом, да, сколько времени нужно? Ну, ночь перед экзаменом. Ну, на самом деле это тоже самое. Вивши, можно так. Да, да, совершенно <laughs> верно. Также э, в любых Проектах. Человек, который занимается каким-то проектом, если он понимает, что ему для того, чтобы к нему подготовиться, угу. нужно там 4, 5 6 часов, то он, как правило, сначала думает: я буду это делать постепенно, по чуть-чуть ну, каждый так, день, так. а потом по итогу за ночь это сдается. Также отчеты, также какие-то а, а, мероприятия, которые готовятся. На самом деле любой человек кстати, с этим сталкивается. Все готовится на жаль встанет, встанет да, да, вечер, встанет да. день, встанет ночь. Угу. Доброе. И какие же причины, от загали этого явища? Я, Есть. Чему да. я так? Есть основных две причины. Да. Первая причина, она больше связана с какими-то негативными ассоциациями, вспоми... э, воспоминаниями. Вот, например, если у вас подобная задача уже раньше была uh -huh. и вам было сложно к ней подступить, или, возможно, вы ее сделали, но сделали как-то некачественно, uh -huh. или, возможно, резу... результат был таким, за который вас там поругали и так далее, да? То есть у человека есть ряд каких-то негативных uh -huh. эмоций, связанных с этой задачей, и вот эти вот ассоциации прошлые неудачи, которые есть у них уже м, там за спиной, они м, тормозят человека. Тут и вот справа, совершенно и верно. Либо, может быть, это связано с какими-то людьми, с которыми ты не хочешь контактировать, а, знаете, так. вот есть uh -huh. ряд э, людей, с которыми вот не очень хочется, и поэтому человек оттягивает вот это вот на потом, вот как можно дольше, да, как там страх смерти, <смех> <смех> Страш... <смех> да, страх смерти хуже, чем сама смерть, вот вот они оттягивают так, это вот так, это так, до так, последнего так. момента, хотя потом оказывается, что когда он приступает к этой задаче и делает, и вы думает, Тю, ну чего же я так долго ее тянул, только вот, и можно мучился, было... да, часком, только можно мучился. было бы якисничаться, зря да. и выходит. Вот это первая проблема. Да. А про да. вторая проблема и она сейчас тоже очень так остро у нас э, стоит это огромное количество незавершенных дел, которые люди оставляют вот у себя за спиной, причем незавершенные дела совершенно разного масштаба. Это могут быть какие-то мелкие недоделки, типа утром встал, чашку оставил не помытую, постель не застелил, тапки оставил не там, где нужно и ушел. И ушел, как будто бы там без одной руки ходишь весь день. потом приходишь домой вечером, расставил все, поместал, все сделал, и хух, отпустила. Да, вот оказывается, это связано с тем, что у нас с вами память, она ограничена, да, вот объем памяти ограничен, и количество вот этих единиц внимания, которые мы можем направлять на разные дела, оно тоже ограничено. Вот это mm -hmm. понятие, знаете, оперативная память у компьютера. Так, так, так. Оказывается, его взяли из физиологии высшей нервной деятельности человека. Это Сам у нас правило. с вами есть оперативная память, это у нас с вами она ограничена. И поэтому компьютер что просит все время? Закрой окна, да, когда вы много ну, окон открыли, он начинает так. виснуть, да, или он просит, давай что-то заархивируем. Что то есть богатозадачность у она... Совершенно верно. И не он с ней не справляется. То же самое у нас. Не не можно только... там как то доватое память? Ой. <laughs> да, ну, конечно, можно развивать это, есть там различные упражнения. Так правило, ну, как правило, этим никто не занимается. Поэтому есть рецепты более простые, чем упражнения различные. До речи, что перебью, мне кажется, что у женщин эта операционная память, она да. больше, не совершенно у верно. Вообще, женщины это такие многозатачные так. существа. Так, так, так. Если, Одночасно да, может вот. больше справа работать. Совершенно ніколи. верно. Мышление э, мужчины и мышление женщины устроено совершенно по-разному. Поэтому в некоторых проектах очень даже хорошо, когда взаимодействуют и мужчина, и женщина, потому что есть возможность посмотреть с разных сторон и сделать его более качественным. Тем не менее, большинство лидеров, которым нужно все таки керувать своим угу. часом, это человеки. Да, потому что они такие более структурные, угу. да, все-таки. Так вот, как раз то, что помогает структурироваться, это как минимум вот с нашей второй проблемой, огромное количество незавершенных дел, помогает справляться ежедневное составление ежедневных списков задач. То есть, когда вы просто берете и вместо того, чтобы держать это в голове, начинаете это выписывать на бумагу. Когда вы это выписали на бумагу, то потом можно посмотреть на это и принять решение, что из этого я буду делать, чего я делать не буду и так далее. Плюс есть еще один такой инструмент, который называется тайм-калькуляция. Это когда вы не просто выписали дела, а еще определили сколько они будут по времени занимать. Угу. 10 минут, 20, 30, час, два, три. И когда вы это сплюсуете, увидите, что у вас в сутках 24 часа, а задач в этом списке у вас часов на 40, ну, поэтому, тогда придется расставлять приоритеты, да. Ну и, То -то понятное дело, ребят... да, вы уже расставить. будете выбирать какие-то задачи, с которыми будете справляться в первую очередь, угу. а что-то, что можно будет отложить на потом. Э, так, действительно, я хочу свободу да. вас буду сказать, что я ну, я как-то спробовал вот так написать, так, не много справ на сегодня. Да. Почал писать, и выявляется их набогато больше. Да, огромное множество, О, так и есть. И, кажется, что они размножаются. Ну, mm -hmm. добро, а, скажи, пожалуйста, чи завжди вот, справ на а потом это На самом деле не всегда. Вы знаете, вот я столкнулась с такой ситуацией. Я это отследила э, сначала на себе, а потом, оказывается, когда стала изучать, э, изучать эту тему, увидела, что на самом деле у, у всех людей так. Есть такая, такое понятие, как оптимизация. Вот если ты знаешь, что реально, ну, например, да, э, давайте представим, я пишу статью, я right. точно знаю, что на написание статьи мне нужно три часа, ну вот я обычно села, изучила тему и изложила какую-то мысль, uh -huh. да, вот там среднего размера какую-то статью можно написать за три часа, so. и при этом я понимаю, что у меня дедлайн, да, конечная точка сдачи этой статьи, это, к примеру, пятница вечер, so. и вот если я думаю Буду, я готовиться к этой статье заранее. Пишу себе на понедельник. Но поскольку задача не горит, я делаю остальные, перекладываю на вторник. Ну, Она не горит, я опять-таки перекладываю на среду и так далее. И вместо того, чтобы сразу поставить ее на пятницу на утро, сесть, сделать и в пятницу ее отдать, Целый я начинаю растягивать цемление. удовольствие, да, совершенно верно. Я начинаю там, понятное дело, когда ты вечером видишь невыполненные задачи, какое чувство возникает? Я а. неудачник. Неудачник, да, вот все, самооценка упала, мотивация упала. Зачем вы с собой это делаете, люди? Uh -huh. Ну, если ты знаешь, что реально вот столько... Конечно, надо еще учитывать такую штуку, как форс-мажор, он был, есть и будет. Если ты отложишь это совсем-совсем на на совсем последний момент, то может что-то вклиниться, что может тебе помешать uh -huh. реально сделать. Uh -huh. Но какой-то такой здравый зазор, да ну, обычно говорят, 20% времени от, к примеру, задачи нужно откладывать еще на форс-мажор. Uh -huh. Поэтому, ну, есть такая некая рекомендация у специалистов по тайм-менеджменту. Поэтому закладывайте вот это время на форс-мажор, ставите это туда, в тот день, где вы реально собираетесь это делать, и просто не мучайте себя 4 дня до этого. Поэтому вопрос ну, хороший. Инколи да. важно, ну, можно заниматься такой легальной прокрастинацией. Да, совершенно верно. Инкли Кстати, я вам хочу сказать, точно, вот когда ты лежишь на диване, <реку> реально ничего не делаешь, но при этом говоришь, это мой заслуженный отдых. Более того, он у меня внесет на расписание и происходит по расписанию. Mm -hmm. Вообще, вот-вот. Ну, реально, потому что нужно давать себе возможность и побыть наедине с самим собой. Потому что у нас mm -hmm. мир такой Центра хаотичный. Плануватые. Конечно, и желательно это планировать. Это должно быть на какой-то регулярной основе, потому что если нет возможности у человека побыть самим собой, да, там. Э подумать о там, будущем, подумать о каких-то своих ценностях, принципах и так далее, то он может попадать в такую ловушку. Да? А потом mm -hmm. на, определенном, на определенном этапе случается какой-то кризис. Вот, чтобы этих кризисов не случалось, нужно регулярно давать себе возможность э, восстанавливаться mm -hmm. и прислушиваться к себе. Но если ты не будешь выделять себе на это время, кто же тебе его выделит? Очень хорошая гарно, гарно, порада. Нужно mm -hmm. планировать свой отпочинок. Ну, А вообще, yeah. возможно, э, вы больше знаете какую-то статистику, кто, кто чаще страдает от прокрастинации? Это люди или это женщины, это молодые, это старшие люди. Ну, чаще это все-таки молодое поколение, да, то mm -hmm. есть молодые люди, пожилые люди, да, взрослые люди состоявшиеся, если они четко понимают уже, да, что время ограничено, вот mm -hmm. просто чувство времени, знаете, вот у каждого человека оно свое. Бывало у вас так, такое хоть раз, вы говорите, прошло полчаса, а кто-то говорит, да нет, целый час. Более того, бывает еще такое, что в разные периоды жизни и в разных ситуациях даже вы воспринимаете время по-разному. Mm -hmm. В определенный момент оно тянется, а в определенный момент летит просто, да. Mm -hmm. Так вот люди, которые постарше, они начинают Чувствовать время очень так а, тонко, они очень Читко, к нему бережно да. начинают относиться, и поэтому у них с этой проблемой а... Проще. А да? молодь хочет все вдруг? Да, всего mm -hmm. много, побольше бы удовольствий различных, mm -hmm. да, и поэтому какие-то моменты, которые, например, связаны с негативом, они вот пытаются как-то отложить. Mm -hmm. Хотя вот тоже просто еще вот как как одна рекомендация. Иногда бывает, что когда ты что-то откладываешь, есть такое правило 10 минут. Вот если есть что-то, к чему тебе не очень хочется приступать, mm -hmm. как минимум у тебя может, например, объем пугать. Тебе кажется, что это что-то объемное, пока mm -hmm. я сделаю, то останавливаешь себя. Есть такое правило рекомендация 10 минут ставишь таймер на 10 минут и начинаешь заниматься этим делом, обещая себе, что ровно через 10 минут ты прекратишь. И mm -hmm. может случиться такое, знаете, как а, поговорка а, «Аппетит приходит во время еды», mm -hmm. что ты сел, начал делать и прям влился в Лена этот пришла. процесс. А если вдруг такие через 10 минут тебе так и не хочется этим заниматься, то в течение дня так 3-4-5 подходов по 10 минут и уже почти часто уделил какой-то задаче. Поэтому рекомендую так, такой вроде Такого. как обман, но тем не менее работает Сам неплохо. Да-да-да. По чуть-чуть, 10 минут. Доброе. Нет. Давайте, может, вот, так трещечки структуруемо какие же у нас есть методы борьбы с прокрастинацией? Первое ⁇ это, конечно же, выписывать незавершенные дела. Когда вы их выписываете, вам да, нужно принимать да, решение, да, что вы с этим делаете, потому что вы можете столкнуться с тем, что а, от каких-то а, незавершенных дел вы просто сразу откажетесь и их вычеркните. Угу. Таким образом, когда вы их вычеркиваете… А вы на пятницу. Да, или перенесете. Таким образом, вы освобождаете ваши единицы внимания, угу. и у вас появляется больше энергии на то, чтобы справляться с текущими какими-то вопросами. Еще один из методов – это, ну, вот такие какие-то 10-минутные подходы, да, угу. по чуть-чуть, да, как там говорят. Слона съесть тяжело, а если мы его на кусочки разделим, то с кусочками справится легко. И есть еще одна. Вот эта рекомендация, на мой взгляд, она самая важная. Это все-таки держать фокус на целях. Я даже э, очень часто на мастер-классах даю такое упражнение. Сначала вот сначала выписываете список незавершенных дел, которые вот все время откладываете по поводу mm -hmm. которых вот вы переживаете, что вы их откладываете. Mm -hmm. Потом вторая колоночка рекомендую составить список неудач, которые у вас ассоциируются с этими задачами. То есть почему я ее откладываю? Осознать. Mm -hmm. А третья колоночка это ваша победа, глобальная цель, к которой вы придете, если эту задачу таки сделаете. И mm -hmm. Вот когда вы смотрите на эту более глобальную, далекую, желанную для себя цель, вы понимаете, что ну чуть-чуть чего вот здесь под напряг но за зато достигну того большого, о чем о, мечтаю, чего хочу. Поэтому самая основная рекомендация – это все-таки держать фокус на целях. И uh -huh. Я их даже рекомендую перечитывать на ночь в список своих целей <laughs> и с утра для того, чтобы в правильном направлении мыслить. Чтобы иметь такой вектор, куда да, я рука и для чего я взагалі uh -huh. это делаю. Но я так понимаю, что нужно еще в своем календаре в час выделять для ось таких вещей просто расписать какие-то цели, расписать. Да. На планирование, мужчина, совершенно да, верно. На утреннее планирование на вечернюю оценку обязательно нужно выделять какие-то определенные кусочки времени для того, чтобы таки сесть и спокойно это спланировать. Причем планировать я рекомендую с утра, вот как только пробудились, да, угу. когда вы ну плюс-минус нарисовали себе маршрут. Еще дня дня. Ну, так все план. зависит от насыщенности жизни. Понятное угу. дело, знаете, вот у вас может быть, например, выходной. Так. Как у меня говорит мой исполнительный директор: у меня завтра выходной, и это будет день тюления. Да, день тюленя – это когда ты валяешься и ничего не делаешь. Такой выходной можно и не планировать. Но знаете, бывают такие выходные, которые называются успеть все. Потому что ты всю неделю откладывал это на выходные, и теперь тебе надо максимально успеть. Вот если выходной из категории Успеть все, составляй список задач, оптимально распределяй время, и тогда он пройдет более эффективно. Но если день тюления, так можно и не планировать. Зрозуміло. Да. Ну що ж, я дякую дійсно за цікаві поради. Це потрібно втілювати своє життя і, і не лінуватися, я би сказав так. так. І дійсно життя буде кращим і. Позитивніше мені здається. Я бажаю вам успіхів у вашій роботі. Спасибо, і взаємно. Гарних студентів вам. Дякую. Дякую вам. що ж, друзі? Я нагадую, ми сьогодні говорили про прокрастинацію, як з нею боротися. і Ось такі гарні методи. Ми ми почули. Сьогодні з нами була бізнес-тренер з тайм-менеджменту Юлія Бойко. Ми продовжуємо нашу програму, але буквально через кілька хвилин. Далі ще багато цікавого, тому не ходіть далеко.